Поздно вечером 21 апреля 1969 года 24-летняя секретарша Шерон Вуд покинула свое рабочее место в Портленде и отправилась на запланированную встречу со своим мужем, который хотел обсудить детали их предстоящего развода. Она спустилась на цокольный этаж паркинга, где был припаркован ее автомобиль. Здесь к ней подошел высокий пухлый мужчина. Позднее она расскажет полиции, что интуитивно почувствовала кого-то позади себя, сразу сориентировалась и собралась дойти до того места, откуда ее крики смогут услышать другие люди. Только подумав об этом, этот кто-то похлопал ее по плечу, и она обернулась. Незнакомец держал в руках пистолет. Он посоветовал ей не кричать, но эта внезапная встреча одновременно и напугала, и разозлила молодую женщину. Она решила бороться. Шерон вскрикнула и отступила от него. А мужчина схватил ее, обвил своими руками ее шею и принялся душить. Он был намного выше и весил минимум на 50 килограмм больше. У нее почти не было шансов на победу в этой схватке. Но женщина верила, что если она не будет бороться до тех пор, пока звуки борьбы не услышит кто-то еще, она умрет в тот же день. Инстинкт подсказал ей, что у этого человека на уме было убийство. Шерон пнула его туфлями на высоком каблуке и снова закричала. Она схватилась за его пистолет и резко его повернула. Когда мужчина пытался заткнуть ей рот своей рукой, она со всей силы впилась зубами в его ладонь. Она знала, что прокусила его руку до крови. Он попытался освободиться, но не смог. Поэтому теперь ему приходилось бороться с ней. Он схватил девушку за волосы и попытался повалить на пол. Но она продолжала сопротивляться изо всех сил. Она не собиралась позволить ему изнасиловать ее. И все же ему удалось ударить ее головой о бетон, тем самым оглушив ее. Она разжала челюсти и выпустила изо рта его руку. Затем Шерон услышала звуки приближающегося автомобиля. Нападавший поднял с пола свой пистолет и поспешил скрыться. Дальше она не помнила ничего. Очевидно, кто-то позвонил в полицию, и далее Шерон дала показания офицерам. Она вспомнила, что это был высокий мужчина с голубыми глазами и веснушками на лице. Она бы точно узнала его, если бы увидела снова. Однако, когда полиция допросила других жителей этого района, никто так и не смог вспомнить похожего мужчину. Лишь гораздо позднее Шерон узнает, что неудачная попытка этого мужчины изнасиловать ее только изменила его подход к последующим нападениям и заставила его действовать более осторожно. Шерон Вуд удалось выжить, но, к сожалению, для многих других девушек встречи с этим мужчиной будут иметь куда более плачевные последствия. На следующий день 15-летняя Глория Джен Смит из Салема, штат Орегон, пожаловалась на крупного веснушчатого мужчину, пытавшегося затолкнуть ее в спортивную машину Volkswagen Karmann Ghia зеленого цвета. Оба происшествия казались связанными между собой, но не давали никаких реальных зацепок. Свидетелей в обоих случаях не было, а веснушчатый мужчина с голубыми глазами не оставил никаких следов. Тогда следователи не осознавали, что они участвуют в деле по поимке жестокого серийного убийцы. Те годы для США были трудным временем. По всей стране проходили волнения. В 1968 году Америка была потрясена убийством кандидата в президенты Роберта Кеннеди, дерзостью Чикагской семерки на съезде Демократической партии и насилием в студенческих городках из-за протестов против войны во Вьетнаме. Огромная группа граждан экспериментировала с наркотиками и оккультизмом. Стране предстояло увидеть еще много серийных убийц. В Бостоне действовал Альберт де Сальво, известный как Бостонский душитель. В Тусоне за убийство 3 девушек был задержан Чарльз Шмидт по прозвищу Крысолов из Тусона. В Мичигане была совершена серия убийств 8 студенток, а Калифорния стала свидетелем резни семейки Мэнсона и действий Зодиака. Но в Орегоне еще не происходило ничего подобного. Пройдет некоторое время, прежде чем следователи поймут, что ищут серийного убийцу. Даже тогда они не могли до конца понять, какие чудовищные побуждения движут им. В тот день, когда они допрашивали Шерон Вуд, на счету этого человека уже было убийство 3 женщин. Линда Слоусон работала в книжной компании. Она ходила от дома к дому и убеждала семьи покупать комплекты энциклопедий. Ей было всего 19 лет.
Это произошло 26 января 1968 года, и ее маршрут привел девушку в район Портленда, штат Орегон. Некоторые говорят, что она просто ошиблась адресом, но на самом деле никто не знает, что произошло, кроме истории, впоследствии рассказанной человеком, с которым она столкнулась. Больше никто никогда не видел Линду Слоусон. У книжной компании не было данных о том, где она находилась в тот день, поэтому отчаянные запросы в полицию со стороны семьи Слоусон ни к чему не привели. Им удалось найти ее брошенную машину, но это не дало никаких подсказок о том, что с ней стало. В машине не было обнаружено никаких признаков борьбы, ничего из личных вещей не пропало. Девушка просто исчезла. Ее продолжали искать, но с каждым днем шансов на успешное раскрытие дела было все меньше и меньше. К тому же, время офицеров отнимали другие, более серьезные происшествия. Если ее похитили, то похититель был очень осторожен. Он не оставил никаких следов своего присутствия. В следующем году о деле Линды еще не раз вспомнят, когда начнут пропадать другие молодые женщины. 26 ноября 1968 года 23-летняя Джен Уитни исчезла по пути домой на празднование Дня Благодарения. Ее рамблер был найден на шоссе в зоне отдыха недалеко от Олбани, штат Орегон. Он был заперт, но девушки поблизости видно не было. Скорее всего, машина Джен сломалась, и она решила поймать попутку, чтобы попросить помощи. Дело происходило в то время, когда девушки свободно путешествовали автостопом по западному побережью. Тогда же маньяки всех мастей смекнули, как легко и просто можно заманить и убить их. Никаких зацепок в деле не было. Как и Линда Слоусон, Джен Уитни просто испарилась. 4 месяца спустя, 27 марта 1969 года, пропала 19-летняя Карен Спринкер. Она ехала домой из колледжа, и ее мать ожидала встречи с дочерью за обедом в ресторане в центре города. Она подождала час, а затем забеспокоилась. Карен ни за что не пропустила бы эту встречу. Впоследствии оказалось, что девушка припарковала свою машину на парковке магазина, где ее ждала мать. Машина стояла пустая, Карен так и не вернулась, чтобы забрать ее. Покупатели из этого района рассказали, что видели неподалеку очень высокую и странную женщину. Одна свидетельница сообщила, что когда эта женщина приблизилась к ней, оказалось, что это мужчина в женской одежде. Он казался довольно жутким, поэтому люди избегали его. Тогда не было причин связывать его с этим инцидентом, но уже впоследствии выяснится, что именно он причастен к загадочным исчезновениям девушек. Всего 4 недели спустя 22-летнюю Линду Салли, судя по всему, похитили из торгового центра. Она выбирала подарок своему парню, но не пришла на встречу с ним в тот вечер. Она также не пришла на работу, а ее машину позднее нашли брошенной. Как и в случае с другими пропавшими, в машине не было никаких следов насилия или нахождения в салоне посторонних людей. Ее парня проверили на причастность к исчезновению, но быстро исключили из числа подозреваемых. И снова молодая девушка пропала бесследно. Полиция задавалась вопросом, были ли какие-либо связи между этими пропавшими девушками. Многие офицеры вспоминали и продавщицу энциклопедии Линду Слоусон. Они наметили сроки расследования, отметив тот факт, что все девушки исчезли ближе ко второй половине каждого месяца. И все они были молодыми белыми женщинами. Но это все, что тогда было у следователей. Так продолжалось до тех пор, пока в близлежащей реке не были найдены человеческие останки. Прошло 3 недели после исчезновения Линды Салли. Некий мужчина, который в мае отправился на рыбалку на реку Лонг-Том в Орегоне, обнаружил разлагающиеся человеческие останки, покачивающиеся в стремительном течении. Он позвонил в полицию. Прибывшие на место сотрудники полиции обнаружили, что погибшую женщину привязали к коробке передач автомобиля, чтобы утяжелить тело, из-за чего его было трудно вытащить на сушу. Но оно предоставило четкие доказательства убийства и возможные улики, которые можно было бы связать с конкретным подозреваемым, если бы правоохранители его нашли. Выяснилось,
что к коробке передач жертва была привязана нераспространенной в те годы нейлоновой веревкой, медной проволокой и довольно специфическим узлом. Полицейские аккуратно перерезали шнур, чтобы сохранить узел на тот случай, если у них появится причина использовать его в качестве вероятного основания для получения ордера или позднее как доказательство в суде. Медная проволока тоже была скручена особым образом, что указывало на то, что подозреваемый имел опыт работы электриком. Судмедэксперт понимал, что будет трудно определить точную причину смерти, так как было очень мало исходных данных, но судя по следам на шее, все же удалось выяснить, что жертва была задушена. На теле также присутствовала пара странных посмертных проколов, каждый из которых был окружен ожогом. Оба находились на грудной клетке и, судя по всему, были выполнены иглой. Благодаря стоматологическим записям было установлено, что останки принадлежали пропавшей Линде Салли. Следователи продолжили поиски вдоль реки и через несколько дней наткнулись на еще один набор разлагающихся останков. Они также были привязаны к автомобильной запчасти. В дальнейшем выяснилось, что к двигателю. Данная жертва была привязана такой же веревкой и узлами, что явилось достаточно четким доказательством того, что к обоим преступлениям причастен один и тот же человек. Эта жертва была задушена, скорее всего, ремнем. Фрагменты одежды, все еще оставшиеся на теле жертвы, соответствовали той, которую описывала мать Карен Спринкер. Однако, когда полицейские извлекли тело из воды, то обнаружили, что жертва также была одета в длинный черный бюстгальтер, который оказался слишком большим для нее, что было подтверждено ее матерью, и был подбит коричневыми бумажными полотенцами. Оказалось, что грудь этой жертвы была удалена, и на место ужасных ран была помещена гигиеническая прокладка, впитывающая кровь и жидкость. Некоторые полагали, что таким образом убийца хотел создать видимость большой груди, но эти предположения тогда не нашли подтверждений. Дальнейшие поиски вдоль реки больше не принесли никаких улик, хотя следователи продолжали надеяться, что эти усилия помогут закрыть дело двух других пропавших без вести женщин. Они знали, что им нужно искать либо довольно сильного мужчину, либо двух мужчин, работающих в тандеме, потому что тела вместе с утяжелителями было бы довольно тяжело нести среднестатистическому человеку. Из-за прошлого Карен Спринкер полиция решила допросить студентов университета штата Орегон в Корвалисе. Это окажется мудрым шагом. Детективы, опрашивавшие студентов, выяснили, что некоторые студентки недавно жаловались на странные звонки от мужчины, пытавшегося их соблазнить. Также поступали сообщения о подозрительном, рыжеволосом, несколько пухлом мужчине, которого часто видели слонявшимся по кампусу. Детективы допросили одну молодую женщину, которая отважилась на короткое свидание с этим мужчиной, назвавшимся одиноким ветераном Вьетнама, ищущим компанию. Это звучало многообещающе. Эта девушка не собиралась снова встречаться с мужчиной, поскольку нашла его немного странным. Она также вспомнила, что он завел с ней разговор по поводу обнаруженных в реке тел. Детективы попросили ее сообщить в полицию, если он позвонит снова. Этот мужчина также задал ей вопрос, почему она не боится вот так встречаться с незнакомцами, ведь они, например, могут ее задушить. Детективы сочли эти вопросы ненормальным любопытством. Кроме того, ее описание высокого мужчины со светлыми волосами и множеством веснушек было похоже на описание женщин, которых чуть не похитили в последние дни. Детективы горячо надеялись, что этот мужчина снова свяжется с данной женщиной. К ее удивлению, именно это он и сделал, и девушка назначила встречу через час, а затем позвонила в полицию. Детективы подошли к назначенному месту встречи и заметили высокого пухлого мужчину. Подойдя к нему, они узнали, что его зовут Джерри Брудос. Хотя они считали его подозреваемым, он вел себя совершенно непринужденно, как будто ему нечего было скрывать. Это означало, что он либо действительно невиновен, либо очень умен, высокомерен и не испытывает угрызений совести за то, что делает. У полицейских не было оснований задерживать этого мужчину, но они держали его под наблюдением.
Выяснив, где он живет, а также довольно занимательный факт, что он работает электриком, детективы приступили к изучению его биографии. Джером Генри Брудос родился 31 января 1939 года в Южной Дакоте. Его родители немного попутешествовали по стране в поисках наиболее благоприятного места для жилья и, наконец, осели в Орегоне. Скорее всего, мальчик не был желанным ребенком для матери, поскольку у нее уже был сын. Поэтому к маленькому Джерому она относилась с критикой и пренебрежением. Женщина хотела девочку, и если бы Джерри это понял, это могло бы повлиять на его развитие и самоощущение. Напротив своего старшего сына Ларри, женщина просто обожала. Джерри был ничем не примечательным и болезненным ребенком. У него было мало друзей. Мальчик часто жаловался на боли в горле и мигрени. В школе он получал средние оценки, в отличие от своего академически успешного и популярного брата. В старшей школе Брудос оставался ничем не примечательным человеком как для своих сверстников, так и для учителей. Он редко занимался внеклассной деятельностью, хотя известно, что в раннем подростковом возрасте он был секретарем-казначеем молодежного клуба. Из-за недостатка материнской ласки и любви он привязывался к другим женщинам, которые не были похожи на мать. В детстве он очень сдружился с одной девочкой, но она умерла, что также оставило в душе парня неизгладимый след. Часто находясь один, он придумывал себе жизнь и привычки, которых у него не было. Из-за этого к 17 годам у Джерома начались проблемы с законом. Обычно они были связаны с сексуальным фетишем женской обуви и нижнего белья. Как именно Брудос стал фуд-фетишистом, остается загадкой. Однако одно можно сказать наверняка. Он начал проявлять эту одержимость в поразительно раннем возрасте. Отправной точкой стало обнаружение им пары женских туфель на шпильках с застежками со стразами на местной свалке, когда ему было 5 лет. Хотя, вероятно, это произошло не из-за самих туфель. Скорее всего, всему виной была сильная реакция его матери, которая увидела, что он носит эти туфли в своей спальне. Мать пришла в ярость и накричала на мальчика, избила его и сожгла найденные туфли в присутствии Джерри. Она была очень взволнована и необъяснимо расстроена, из-за чего Джером убедился, что в этих туфлях было что-то притягательно запрещенное. Вполне вероятно, что этот запрет создавал вокруг женских туфель на высоком каблуке ауру, которая пронизывала развивающаяся сексуальность Брудоса. Он также украл обувь своей воспитательницы из детского сада, которую та хранила в своем столе, за что получил выговор. Позднее он вспоминал свое увлечение женской обувью и женскими ногами, возникшее в результате инцидента, когда он, в возрасте примерно 5 лет, наблюдал, как дочь-подросток друга семьи спит на его кровати. По мере взросления, его фетиш обуви все больше вызывал сексуальное возбуждение. Психологи, которые позднее анализировали его поведение, были склонны согласиться с этим. Брудос продолжал тайно собирать обувь, пряча ее от матери, и в конечном итоге начал пополнять свой тайник коллекцией женского нижнего белья, которое он крал во время тайных рейдов в близлежащие дома. Прикосновение к женскому нижнему белью придавало ему некое ощущение комфорта и чувство возбуждения. Это были загадочные и запретные тотемы, возбуждавшие в нем глубокие эротические чувства, которых он не мог ни понять, ни объяснить. Однако парень очень стеснялся общаться со сверстницами. Более того, его рост и сильные прыщи еще больше снижали его уверенность в своей способности понравиться девушкам. К 1953 году Брудос начал мастурбировать. Позднее он утверждал, что в подростковом возрасте у него не было эякуляции во время мастурбации, хотя он часто испытывал полюции. Всякий раз, когда его мать обнаруживала пятна спермы на его простыне, парня наказывали и заставляли стирать простыни самостоятельно. Когда в 1956 году ему исполнилось 17 лет, фетиш Джерри начал отдавать опасностью. Он выкопал яму на склоне холма, чтобы держать в ней девушек в качестве сексуальных рабынь. В апреле того же года Брудос уговорил 17-летнюю девушку пойти с ним на свидание. Вывезя ее на пустынную дорогу, он приказал ей раздеться, чтобы Джером мог сфотографировать ее обнаженное тело. Девушка отказалась, после чего Брудос вытащил ее из машины и начал избивать,
в результате чего сломал ей нос. Крики девушки привлекли внимание проезжавшей мимо молодой пары, которая остановилась и вмешалась в конфликт. Брудос неубедительно заявил, что девушка выпала из машины, и тут же изменил свою историю, заявив, что на истеричную девушку напал какой-то чудак, которого он одолел. Его истории не поверили, и пара отвезла их двоих в ближайший полицейский участок, где Джером признался, что напал на девушку, но заявил, что его намерением было просто запугать ее, чтобы она сняла одежду, чтобы он мог ее сфотографировать. Джерри отрицал, что когда-либо ранее совершал какие-то действия подобного рода, и настаивал на том, что его вспыльчивость просто взяла над ним верх. Брудос был арестован по обвинению в нападении и нанесении побоев. Последующий обыск в спальне Брудоса выявил его обширную коллекцию женской одежды, а также многочисленные фотографии девочек-подростков, сделанные на полароид. Одну из девочек смогли опознать. С ней связались, и она рассказала о деяниях Джерри в августе прошлого года. Брудос был заключен под стражу и передан в отдел по делам несовершеннолетних. За это преступление он отбыл 9 месяцев в психиатрическом отделении больницы штата Орегон. Во время этого заключения ему удавалось посещать и школу. Находясь в этом учреждении, Джером Брудос подвергся ряду проверок, в ходе которых выяснилось, что он был депрессивным человеком, страдающим шизотипическим расстройством личности, но не страдал тяжелым психическим заболеванием или бредом. Во время терапии врачи узнали, что его сексуальные фантазии были сосредоточены вокруг ненависти к требовательной матери и мести женщинам в целом. Они также знали о его коллекции женской одежды. Фантазии Джерри включали помещение похищенных девушек в морозильную камеру, чтобы позднее он мог расположить их окоченевшие тела в откровенно сексуальных позах. В выданном ему психиатрическом заключении указывалось, что осматривавший психиатрический персонал не считал, что Брудос был тяжело психически болен. Ему был поставлен диагноз «пограничная шизофрения». В подростковом возрасте у него начался переходный период, из-за чего его не стали считать опасным, хотя у Джерома развился фетиш на женскую обувь и нижнее белье, а также на фотографии обнаженных женщин. Он казался незрелым и неспособным нормально справляться со своей развивающейся сексуальностью. Но это никому не казалось основой насилия. Врачи считали, что парень повзрослеет и все пройдет. И вряд ли их можно винить в этом заблуждении, ведь в 1956 году о сексуальных маньяках было практически ничего не известно. В марте 1957 года Брудос пошел в армию, где прошел обучение на техника связи. Хотя он стал высококвалифицированным специалистом в этой профессии, его военная служба была в целом ничем не примечательна. В октябре того же года его досрочно демобилизовали из-за странных бредовых состояний, по другим данным, из-за сексуальных навязчивых идей. Известно, что он приобрел среди своих однополчан репутацию фантазера, который неоднократно заявлял, что состоял в случайных сексуальных отношениях с красивой корейской девушкой, которая каждый вечер пробиралась к нему в койку. Брудос вернулся к родителям в Орегон, где на местной радиостанции устроился на должность инженера-электроника. Коллеги считали Джерри выдающимся, опытным и добросовестным сотрудником, который отличался кроткой манерой поведения, но не имел никаких амбиций для продвижения по службе, несмотря на то, что был лицензированным техническим специалистом в области телерадиовещания, которая в те годы набирала обороты. На протяжении нескольких лет, пока Брудос жил со своими родителями, мать разрешала ему спать во второй спальне, пока его старший брат учился в колледже. Однако, когда брат закончил учебу и вернулся, Джерри заставили спать в сарае в задней части дома. В 1961 году, когда ему было 22 года, он познакомился с застенчивой 17-летней девушкой по имени Ральфена Швиндлер. Молодых людей свел подросток, который, будучи любителем электроники, часто посещал радиостанцию, где работал Джерри, чтобы порасспрашивать его о работе. Однажды в шутку этот подросток отметил застенчивость Брудоса по отношению к сотрудницам-женщинам. Он в шутку предложил ему найти девушку, а Брудос, к его удивлению, согласился. А подросток отвел Джерри в дом Швиндлеров. 30 сентября 1961 года Брудос и Швиндлер, которая на тот момент находилась на первом месяце беременности, поженились. Поначалу молодожены проживали в Портленде, а летом 1968 года переехали в небольшой дом в пригороде Салема. В их браке родилось 2 детей – дочь Тереза и сын Брайан.
Чтобы пополнить семейный доход, Брудус время от времени ремонтировал автомобили в семейном гараже. Брудус никогда не подвергал свою жену физическому или эмоциональному насилию, хотя в первые годы их брака он настаивал, чтобы она ходила по дому и выполняла домашние дела исключительно в обнаженном виде. Дома ей разрешалось надевать только туфли на высоком каблуке. Перед занятиями сексом Брудус часто фотографировал жену в обнаженном виде. Супруге запрещалось заходить в мастерскую мужа и на чердак. В течение нескольких лет Ральфена соглашалась с такими наклонностями супруга, и известно, что Джерри Брудус не совершал каких-либо преступлений в первые годы их брака. К середине 1960-х годов старшая дочь Тереза стала требовать от матери больше физического внимания и заботы, поэтому Ральфена начала отказываться ходить по дому обнаженной и на высоких каблуках. Кроме того, Джером начал прибавлять в весе. Ральфена позднее заявила, что хотя она никогда не сообщала об этом мужу, его внешний вид начал ее отталкивать. Хотя Ральфена оставалась верной Джерому, они все реже вступали в половые отношения. Его жена посвящала больше времени дочери и общественной деятельности с подругами, а Брудус тем временем проводил все больше времени либо на работе, либо в своей мастерской, где занимался различными проектами в области электроники. В мае 1967 года, когда супруга рожала второго ребенка в больнице, Джером незаметно проследовал за молодой женщиной в красивых туфлях на высоком каблуке до ее дома. Он дождался наступления темноты, затем вошел в ее квартиру и начал душить девушку, пока та не потеряла сознание. Брудус позднее заявит, что изначально его намерения не включали изнасилование. Но вид молодой привлекательной женщины, безвольно лежащей и находящейся под его властью, возбудил его до такой степени, что он изнасиловал ее бессознательное тело, а затем сбежал с места преступления, прихватив ее туфли на высоком каблуке. Ральфена не замечала, как муж уходил по ночам и вторгался в дома других людей, чтобы удовлетворить свой фетиш нижнего белья, хотя она и чувствовала некоторые странности в его поведении. Однажды он подошел к ней, одетый в женское нижнее белье. Супруга была шокирована, а Джерри оскорбила ее неспособность понять его поступок. Он искал такую женщину, которая подчинилась бы его воле и приняла бы все его фантазии. Ральфена его разочаровала, и он вернулся в свой тайный мир. В другой раз Ральфена обнаружила в доме пресс-папье в форме женской груди. Этот факт ее очень обеспокоил, но у Брудуса было свое объяснение. Не зная, что еще делать, она приняла его и забыла об инциденте, точно так же, как она сделала, когда поймала его за проявкой фотографий обнаженных женщин. В следующем году Брудус был арестован полицией на территории женского общежития университета штата Орегон. Ему было предъявлено обвинение в краже женской одежды, а на момент ареста на его ногах были туфли на высоком каблуке, на теле женское нижнее белье. Несколько массовых и серийных убийц, таких как Джерри Брудус, утверждали, что их заставляли одеваться девочками, когда они были детьми, но в отличие от него большинство из них не стали трансвеститами, а некоторые стали трансвеститами без какого-либо влияния со стороны родителей. Доктор Лин Фрейзер, терапевт из Сан-Франциско, работавшая с клиентами-трансгендерами, предложила подробное обсуждение феномена трансвестизма, каким она его видела из опыта своих клиентов, описав его на конференции в 1990 году. Она выделила систему классификации транссексуализма у мужчин, которая поможет заинтересованным сторонам разобраться в этом необычном многогранном мире. Кросс-гендерная идентичность с ранним началом, при которой нет сексуального возбуждения, связанного с переодеванием в одежду лица другого пола. Женоподобная гомосексуальность, проявляющаяся у тех, кто разговорчив и раскован в сексе. Поздний трансвестизм. Переодевание связано с сексуальностью и вызывается конкретными вещами, поскольку женская ориентация постепенно начинает доминировать над мужской. Переодевание без транссексуальности. Переодевание как механизм побега и без желания изменить гендерную идентичность. Джером Брудус принадлежал к числу последних. Доктор Фрейзер не затрагивает эротическую природу фантазии, но очевидно, что нижнее белье и обувь возбуждали Брудуса. По мере того, как он становился смелее в приобретении и ношении этих предметов, он воспользовался своей способностью незамеченным проникать в женские спальни,
Так однажды он напал на спящую женщину и изнасиловал ее. Она сообщила об этом в полицию, но никто не стал заниматься этим делом, посчитав, что женщина была сама виновата и спровоцировала мужчину намеренно. Примечательно, что когда Джерома арестовали, полицейские выяснили, что ранее Брудус привлекался за совершение физического и сексуального насилия в отношении женщин, но все равно отпустили его. К тому же выяснилось, что он сообщил недействительный адрес места жительства. Поиск записей в базе данных транспортных средств показал, что Джерри проживал в том же районе Портленда, где в последний раз видели Линду Слоусон. Узнав настоящий адрес Брудуса, следователи обнаружили, что в настоящий момент он проживал всего в нескольких кварталах от универмага, где была похищена Карен Спрингер. Более того, хотя Брудус и не водил Volkswagen Karmann Ghia, следователи обнаружили, что такой автомобиль принадлежал его матери, и что он как раз управлял им 22 апреля, в день попытки похищения Глории Смит. Сама же Смит точно опознала Брудуса как человека, который пытался ее похитить. Эта информация была сочтена достаточно вероятной причиной для получения ордера на обыск имущества Брудуса. Полиция также получила ордер на обыск автомобиля Брудуса, но обнаружила, что салон был тщательно вымыт. Хотя это и выглядело подозрительно, но все же не было запрещено законом, а у Брудуса на этот счет было припасено готовое объяснение. Но все же ему нечего было возразить против слов девушки, которая выбрала его на фоторазвороте как мужчину, который недавно пытался силой затолкать ее в машину. Выбор этой девушки стал достаточным основанием для его ареста, а также предъявления обвинений в хранении оружия в собственной машине. Детективы надеялись на более веские аргументы, но были некоторые опасения, что Брудус может запаниковать и замкнуться. Через 5 дней, 18 мая 1969 года, когда совпадений с разыскиваемым преступником стало слишком много, Брудуса арестовали повторно. К 29 мая 1969 года следователи собрали достаточно доказательств попытки похищения Глории Смит, чтобы арестовать Брудуса за это преступление, в то время как расследование убийств продолжалось. Джером был обнаружен офицерами дорожной полиции, прячущимся под одеялом в задней части своего универсала, пока его жена Ральфена вела автомобиль в сторону Портленда. Уже следующим вечером Брудус позвонил своей супруге и попросил ее уничтожить некоторые компрометирующие доказательства, но жена отклонила эту просьбу. После второго ареста Брудус был тщательно допрошен относительно событий, связанных с находками в его гараже, а также о его связи с пропавшими и убитыми молодыми женщинами, 3 из которых следователи точно опознали как Уитни, Спрингер и Салли. Сначала он отрицал свою причастность к любому из этих дел, отвергая доказательства как косвенные, а затем, через несколько дней, постепенно начал рассказывать о своих эротических фетишах и подчеркивал, насколько глубоко они укоренились в его психике и впоследствии серьезно повлияли на его повседневную жизнь. После того, как Брудус был арестован, было обнаружено, что он носит женские трусики. С перерывами, несмотря на предупреждение адвоката держать рот на замке, Брудус начал говорить. Он рассказал, что когда ему было 28 лет, он познакомился с Линдой Слоусон. Она стала его первой жертвой. И только после того, как он рассказал полиции о том, что он сделал, его больные фантазии раскрылись в полной мере. В 1960 году Альфред Хичкок выпустил «Психо». Это черно-белый фильм, основанный на истории Эда Гейна, показывающий сумасшедшего ботаника, в личности которого доминирует мать. Молодой человек выглядит представительно, но при этом таит в себе желание нанести смертельный удар ножом женщине, которая его сексуально возбудила. По сути, он убивал неприемлемую часть себя. Его состояние множественного расстройства личности шокировало нацию, особенно своим жутким межполовым проявлением. В случае с Джерри Брудусом полиции предстояло увидеть нечто похожее, только с отсутствием психического заболевания. К началу июня 1969 года Брудус предоставил следователям полное признание во всех 4 убийствах, которые впоследствии он изложил полиции, а еще позднее и психологам. Он начал с описания оппортунистического убийства Линды Слоусон, имя которой он не смог вспомнить.
которое не было связано с ним и которое, по его признанию, было спровоцировано в основном из-за привлекательных туфель на высоком каблуке, которые были на молодой женщине, когда она постучала в его дверь, чтобы продать энциклопедии. Этой девушке, которая наивно последовала за ним в мастерскую, чтобы показать свои энциклопедии, он нанес достаточно сильный удар, чтобы сразу вырубить ее. Затем он задушил ее. Его жена и дети тогда находились в доме. И даже несмотря на то, что на полу мастерской лежала мертвая девушка, он вошел в гостиную, вел спокойные беседы со своей семьей, звал их всех вместе пойти куда-нибудь и пообедать. С января 1968 года по апрель 1969 года Джерри Брудос убил 4 женщин. В некоторых газетных сообщениях указывается, что жертв было 5, но 5-й инцидент не соответствовал образу действий Брудоса, и на допросе он отрицал, что знал эту жертву. Джерри также пытался убить еще нескольких человек. Большая часть того, что известно о его встречах с этими жертвами, получена из его собственных признаний, которые он добровольно давал в течение 3 дней. Детективы, допрашивавшие его, отметили полное отсутствие у него чувства вины и раскаяния, хотя он оплакивал свою судьбу и сочувствовал жене и детям. А также тот факт, что он никогда не терял аппетит и с удовольствием поедал тюремную пищу, несмотря на то, насколько гротескны были его описания издевательств. Брудос признался, что убил и изувечил 4 женщин, выбросил их тела в реку, предварительно отрезав от них по кусочку. У его первой жертвы, Линды Слоусон, не было левой ступни, и после того, как он избавился от остальной части тела, он некоторое время сохранял эту ступню, примеряя на ней обувь и фотографируя ее. 2 другим он удалил грудь. Он также фотографировал их, пока девушки находились в его власти, и занимался сексом с их телами. Все жертвы Брудоса были похищены и убиты с одной целью, чтобы удовлетворить его потребность доминировать и обладать привлекательными молодыми женщинами, а также удовлетворить его сексуальные фетиши. После акта убийства каждая жертва подвергалась ритуалу переодевания в различное нижнее белье и обувь, во время которого Брудос располагал тело в вызывающих и провокационных позах, а затем фотографировал их и занимался мастурбацией, часто начиная с того, что ласкал ступни и лодыжки жертвы. Каждая жертва также подвергалась актам некрофилии, а 3 из них были изуродованы после смерти. При этом Брудос хранил отрубленные части тел, чтобы подпитывать свои фетиши, а также выражать свое доминирование. Впоследствии он выбрасывал все части тел в реку Уилламет. Однако обувь и нижнее белье жертв он хранил до последнего и складывал их в гараже, куда строго-настрого запретил входить жене и детям без предварительного уведомления по установленному специально на этот случай домофону. После ареста появились подробности убийства каждой жертвы. Первое убийство Брудоса противоречило общепринятому мнению, согласно которому убийцы часто избавляются от тела или уходят с места преступления как можно быстрее. Позднее, когда они привыкают к трупам, они начинают совершать с ними больше действий. Но своим первым опытом Брудос, очевидно, был вполне доволен. Сразу же, имея на руках мертвую девушку, он начал думать о том, что он мог бы с ней сделать, теперь, когда у него была в руках настоящая вещь, а не просто его навязчивые фантазии. Его личные образы приобрели достаточную степень сложности, чтобы подготовить его к тому, чтобы провести некоторое время с жертвой и воплотить в жизнь все то, о чем он раньше только мечтал. С продавщицей энциклопедий Линдой Кэтрин Слоусон Джереми Брудос столкнулся, когда работал у себя в мастерской 26 января 1968 года. Она по ошибке зашла к нему во двор, перепутав его адрес с адресом соседа. Девушка полагала, что у нее назначена встреча с домовладельцем по поводу покупки энциклопедии. Услышав причину визита, Брудос притворился заинтересованным в покупке набора энциклопедий, чтобы заманить девушку в подвал своего дома. Он отправил жену и детей поесть, а затем, когда неожиданно пришел друг, Брудосу пришлось потратить некоторое время, чтобы выпроводить его. Когда девушка села на табурет и начала рекламировать энциклопедии, Брудос ударил ее по голове куском дерева, затем руками задушил ее, после чего спрятал тело под подвальной лестницей. Затем он приказал жене увезти из дома детей, якобы для покупки гамбургеров,
после чего начал заниматься некрофилией с телом Линды. Он с точностью до мелочей помнил все обстоятельства убийства этой девушки и всех последующих действий. Раздев тело молодой женщины, Брудус обнаружил, что на Слоусон было довольно пикантное красное нижнее белье. Эта ситуация побудила его достать коробку с ранее подобранным женским нижним бельем и обувью и начал переодевать тело в разные наряды, каждый раз насилуя труп и фотографируя большую часть этого процесса. Несколько часов спустя Брудус отпилил ножовкой левую ногу девушки. Маньяк положил ногу в расположенную в подвале морозильную камеру. Эту ногу он планировал использовать в качестве манекена, как для обширной коллекции туфель на высоких каблуках, так и для подпитки своих фантазий во время актов мастурбации. У него было так много туфель на шпильках, что он часами мог примерять их на эту отрубленную ногу и фотографироваться. Он также сохранил на память 2 энциклопедии, которые Линда Слоусон надеялась ему продать. Позднее Брудус привязал тело Слоусон к тяжелой головке блока цилиндров и выбросил его в округе Мэрион. Точное местонахождение тела он вспомнить так и не смог. Когда Брудус рассказывал свою историю, детективов встревожило то, как он становился все более высокомерным, описывая свои ужасные действия. Как будто он рассматривал женщин, которых убил и изувечил, только как объекты, принадлежавшие ему и существующие исключительно для его удовольствия. Какую бы жизнь они ни вели, чем бы ни занимались, для него это не имело значения. Для него имело значение только собственное удовольствие, и поскольку он очень сильно нуждался в этом упоительном ощущении, совсем скоро ему пришлось искать новую жертву. 23-летнюю Джен Сьюзен Уитни Брудус встретил, когда возвращался домой с работы 26 ноября 1968 года. Позднее Брудус настаивал, что это убийство, как и убийство Слоусон, было совершено из необходимости. Убивать не хотелось, но пришлось, когда он заметил 3 человек, девушку и 2 мужчин, стоявших рядом со сломанным рамблером, рядом с межштатной автомагистралью 5 между Салемом и Олбани. Осмотрев машину Уитни, Брудус заявил, что сможет починить ее, но ему придется съездить к себе домой, чтобы взять необходимые инструменты. При этом девушка якобы должна была поехать вместе с ним. Уитни и ее попутчики-хиппи, которых она подобрала ранее, согласились поехать с Брудусом, если только тот пообещает, что в первую очередь он доставит их, мужчин, до места назначения. 2 автостопщиков сели на заднее сиденье машины Джерома, а Уитни сбоку от водителя. Высадив автостопщиков в пункте назначения, Брудус отвез Уитни к своему дому. Затем он пошел домой, оставив машину на подъездной дорожке, якобы для того, чтобы забрать необходимые инструменты для ремонта машины Уитни. Вернувшись, Брудус забрался на заднее сиденье машины, попросил девушку закрыть глаза и загадал загадку. Как можно завязать шнурок, не открывая глаз и не шевеля при этом руками? Уитни задумалась над решением, после чего Брудус набросился на нее и затянул на ее шее кожаный ремень, а впоследствии изнасиловал ее бездыханное тело внутри автомобиля. После этого Брудус отнес тело девушки в свою мастерскую, где начал надевать на него разные туфли и нижнее белье, совершая акты некрофилии при каждом переодевании и продолжая фотографировать весь этот процесс на свой полароид. Тело Уитни 2 дня провисело под потолком мастерской, а Брудус признался, что насиловал его всякий раз, когда чувствовал в этом необходимость. Джерри Брудус отрезал от тела одну грудь, чтобы использовать ее в качестве пресс-папье, но от этой идеи он впоследствии отказался, когда заметил, что отвердитель эпоксидной смолы не затвердел полностью. Вместо этого Брудус набил грудь опилками, а затем прикрепил ее к деревянной доске. По словам Брудуса, через 2 дня после убийства Уитни в его гараж врезалась машина, пробив дыру в стене. Сняв тело, которое к этому времени уже должно было пахнуть разложением, он пригласил полицейских приехать осмотреть ущерб от аварии. Судя по всему, они ничего не почувствовали, хотя труп был завернут в полиэтиленовую пленку в другом здании во дворе. В тот же вечер Брудус решил избавиться от тела девушки, чтобы не испытывать лишний раз судьбу. Он привязал ее труп к куску рельса и выбросил в реку Уилламет вместе с отпиленной ногой Линды Слоусон, которая к этому моменту уже успела разложиться.
Он отказался назвать конкретное место расположения тела. Как ни странно, он рассказал полиции так много, но скрыл ключевые детали, как будто думал, что сохранение некоторых вещей в секрете помешает им привлечь его к ответственности. Хотя это лишило полицейских возможности найти тело, у них было достаточно других улик для привлечения Джерри к ответственности. Карен Елена Спринкер была 18-летней студенткой-химиком Университета штата Орегон. 27 марта 1969 года Брудес похитил ее под дулом пистолета со стоянки возле универмага Мейер энд Франк, когда она направлялась на обед к своей матери. Брудес, одетый в женскую одежду в момент похищения, решительно заехал на своем фургоне на стоянку, увидел молодую женщину в туфлях на высоком каблуке и в мини-юбке. Он припарковал машину и попытался пешком преследовать девушку, но вскоре потерял ее из виду. По пути обратно к своей машине он заметил, как Карен вышла из машины и направилась к универмагу. Под дулом пистолета он заставил ее сесть в его машину и повез к себе домой. При этом Брудес не бил и не издевался над девушкой. Спринкер неоднократно умоляла его не причинять ей вреда, а когда оказалась в его мастерской, она заявила, что сделает все, что он захочет, лишь бы похититель не убивал ее. В ответ Брудес спросил, девственница ли она. Спринкер ответила утвердительно, добавив, что у нее начались месячные. Затем Брудес заставил ее раздеться и начал насиловать Карен прямо на полу мастерской. После всего этого он заставил Спринкер позировать в разных туфлях на высоких каблуках и в нижнем белье, пока сам Брудес фотографировал ее. Затем Джерри Брудес связал руки девушки за спиной, после чего накинул веревку ей на шею. После этого он спросил, не слишком ли давит веревка. Карен ответила, что слишком. Тогда он перекинул веревку через потолочную балку мастерской и начал тянуть ее. Ноги девушки оторвались от пола, у нее начались судороги, и немного погодя она умерла. В течение следующих часов Брудес неоднократно совершал акты некрофилии с телом Спринкер. Он также отрезал ей обе груди, чтобы слепить из органов пластиковые слепки. Он надел на труп бюстгальтер, который был явно велик, а вместо грудей набил его тряпками. В тот же вечер он привязал тело Карен Спринкер к 6-цилиндровому двигателю и бросил в реку Уилламет. В апреле 1969 года Брудес, терзаемый своими фантазиями, несколько дней подряд пытался похитить двух девушек – 24-летнюю Шерон Вуд и 15-летнюю Глорию Джен Смит. Им обеим удалось сбежать от маньяка, и обе заявили о нападениях в полицию. Благодаря этому полицейские получили описание внешности нападавшего и сопоставили его действия с предыдущими похищениями. Последней жертвой Джерома Брудеса стала 22-летняя Линда Доун Салли. Салли была студенткой Портландского государственного университета и подрабатывала секретаршей в местной фирме. Брудес похитил ее на территории торгового центра Lloyd Center поздно вечером 23 апреля 1969 года. Здесь девушка покупала пару брюк и ремешок для часов в качестве подарка на день рождения своему жениху и возвращалась к своей машине, когда к ней подошел Брудес, который обманом заставил ее поверить в то, что он полицейский, показав фальшивый полицейский значок и сообщив девушке, что она арестована за кражу в магазине. Хотя Салли заподозрила неладное и заявляла о своей невиновности, она согласилась пройти с Брудесом к его автомобилю. Там он схватил девушку и сообщил, что похищает ее с целью выкупа. Затем Брудес поехал к своему дому. Он припарковался в гараже и приказал Салли следовать за ним через двор к дому, полагая, что его жена и дети находятся в гостях у родственников. В этот момент на крыльце появилась жена и сообщила, что приготовила семейный ужин. В ответ Брудес, находившийся на расстоянии около 10 метров от крыльца, подал знак Салли стоять на месте. Он сообщил своей жене Ральфене, что будет в доме через несколько минут. Отвел Салли в гараж и связал ее веревкой. Затем Джерри пошел домой, чтобы поужинать со своей семьей. После ужина Брудес обнаружил, что Салли освободилась от пут, но не предприняла дальнейших попыток сбежать. Она попыталась сопротивляться его немедленным попыткам накинуть кожаный ремень ей на шею и сбить ее с ног. Девушка непрестанно задавала вопрос: «Почему ты делаешь это со мной?». Затем Салли начала царапать и пинать Брудеса, а он швырял ее на пол снова и снова, поднимая за кожаный ремень. Через некоторое время девушка потеряла сознание.
После этого Брудос окончательно задушил Салли и изнасиловал ее безжизненное тело. Затем он за шею подвесил тело Салли под потолком мастерской, как и в двух предыдущих случаях. Он ввел иглы для подкожных инъекций в ее грудную клетку под каждой подмышкой. К иглам подключил электрический ток, пытаясь оживить тело девушки. Джерри полагал, что под воздействием тока тело хотя бы начнет дергаться и извиваться, но ничего такого не произошло. Лишь места входа игл в тело девушки почернели. Он удерживал тело Салли в таком положении в течение 24 часов, периодически насилуя его. Затем он привязал труп к коробке передач и выбросил в реку Уилламет. Хотя Брудос и создал слепок груди Салли, он не стал калечить эту часть тела девушки, как это было в случае с предыдущими жертвами, поскольку считал, что ореолы сосков Салли были слишком розовыми. Когда Брудос признался в своих преступлениях и предоставил подробности, было очевидно, что ему доставляет огромное удовольствие описывать свой фетиш на обувь, трусики и бюстгальтеры. Он еще более возбуждался, когда описывал все эти вещи, как будто его страсть могла стать заразной и заразить офицеров, сидевших с ним в комнате для допросов. Хотя Брудос признал окончательную ответственность за свои преступления, он продолжал сопротивляться, когда его спрашивали об аспектах планирования и преднамеренности, просто в какой-то момент заявив: «Со мной должно быть что-то не так». Он отрицал свою ненависть к женщинам, но признавал, что убийства позволили ему выпустить пар. Психиатры, обследовавшие Брудоса, пришли к выводу, что он не мог получить удовлетворение от нормального полового акта, и что главным мотивом его преступлений была похоть, добавив, что даже в тех случаях, когда Брудос убивал женщин, с которыми сталкивался в моменты оппортунизма, он знал, что в конечном итоге все же убьет свою жертву. 2 июня 1969 года, как сообщалось в местных газетах, Брудосу было предъявлено обвинение в убийстве первой степени в результате смерти Карен Спринкер, и полиция подготовила ордер на обыск. Брудос полагал, что он убрал улики из своей мастерской, приказав жене сжечь запасы женской одежды. Но ухмылялся он по этому поводу недолго. Ральфена отказалась выполнить его приказ. Команда криминалистов вошла в дом и мастерскую Брудоса, чтобы найти предметы, которые могли бы связать его с одной или несколькими жертвами, а также больше узнать о его модус операнди. То, что они там обнаружили, шокировало их. Следователи сфотографировали все, включая крюк и блок на потолке, используемые для подъема тел. Они нашли нейлоновый шнур и кожаный ремень, которые могли быть использованы при убийстве. С полки они сняли форму, сделанную из ужасного пресс-папье, которая, по словам Брудоса, изображала женскую грудь. Криминалисты также обнаружили тайник с женскими туфлями разных размеров и множеством предметов нижнего белья, бюстгальтеров, поясов, трусиков и слепонов, а также коллекцию полароидных фотографий. На некоторых был изображен сам Брудос в женском нижнем белье, но на самых важных из них были запечатлены его жертвы. Они нашли женщину, подвешенную на крюке с черным капюшоном на голове. Другое тело было одето в несколько разных предметов одежды и сфотографировано в различных позах. Довольно часто Брудос с фотографий вырезал головы, чтобы насладиться анонимным женским обликом. Фотография, которая действительно привлекла внимание криминалистов, завершила дело против этого чудовищного убийцы даже в умах его собственных адвокатов. Тело девушки, одетое в черную кружевную комбинацию и трусики с подвязками, висело под потолком. Камера, направленная к ее промежности, отражалась в зеркале на полу. В нижнем углу фотографии было застывшее изображение убийцы, отражавшегося в зеркале. Это был Брудос, смотревший на женщину, которую он только что убил. Теперь у полиции были веские вещественные доказательства против него. Они также подтвердили от выжившей подробности изнасилования, в котором признался Брудос, хотя эта женщина не смогла опознать нападавшего. В том инциденте она потеряла несколько пар обуви и нижнее белье. Полиция также обнаружила катушку медной проволоки, точно такого же типа, которая использовалась для привязки тел Линды Салли и Карен Спринкер к деталям двигателя перед их выбрасыванием в реку Уилламет. Отрезок веревки, конфискованный следователями, был связан точно так же, как связывали тела жертв. Кроме того, в гараже находились многочисленные детали двигателя. Эти находки были сочтены достаточными,
чтобы поставить Брудоса под постоянный надзор. 4 июня 1969 года Джерому Брудосу были предъявлены дополнительные обвинения. Вскоре после этого были также предъявлены обвинения по делам Уитни и Салли. Брудоса защищал адвокат Дейл Дрейк, который затем объединился с другим талантливым адвокатом по уголовным делам Джорджем Ротеном. Оба утверждали, что судебный процесс будет достаточно долгим и сложным, поскольку у обвинения был обширный список свидетелей и солидная база доказательств. Адвокаты знали, что им не удастся обойти реальную вину Брудоса, поэтому они сформировали стратегию, основанную на психическом заболевании. Джерри Брудос не признал себя виновным и, к удивлению адвокатов, отказался признавать себя виновным по причине безумия, поскольку сам он считал себя гением. Это означало, что ему следует пройти проверку психического здоровья, устроенную как стороной защиты, так и стороной обвинения. Рыдая, Джером пытался убедить психиатров, что сам стал жертвой ужасной матери, но большинство из них видели, что он просто жалел себя. Он добавил, что в 1967 году с ним произошел несчастный случай. Во время ремонта он задел провод под напряжением и потерял сознание от удара током. Он выжил, но впоследствии начал страдать от сильных головных болей. Именно после этого он якобы начал нападать на женщин, чтобы украсть их одежду, и даже совершил изнасилование в доме одной женщины. В этой ситуации он сказал, что не смог контролировать себя. Он рассказал, что тогда он начал фантазировать о хранении трупов женщин в своей морозильной камере. Он хотел иметь возможность, чтобы они одевались и позировали ему, как и когда он сам пожелает. Другими словами, он хотел куклу в натуральную величину. После своего первого убийства он купил большую морозильную камеру. Джером распалил свою фантазию и хотел быть более подготовленным на случай, если ему снова представится такая возможность. Брудос явно был человеком, который любил держать ситуацию под полным контролем. Фактически он настаивал на том, что если его пролечить в больнице, ему станет лучше, и он был полон решимости выйти из клиники и продолжать воспитывать своих детей. Брудос не осознавал серьезности своего положения, но не был смущен или дезориентирован. Он был высокомерен и не выказывал никакого чувства раскаяния. 7 психиатров, которые его осматривали, указали, что хотя у него было расстройство личности, он тем не менее осознавал, что делает, и что это неправильно. То есть юридически его не будут считать сумасшедшим, только антисоциальной личностью. Однако Брудос не был психотиком. Он определенно знал, что делал с этими девушками и что это было незаконно и неправильно. Был ли он опасен? Определенно. Можно ли было восстановить его состояние? Нет. Посоветовавшись со своими адвокатами, которые не видели иного выхода, 27 июня 1969 года Брудос изменил свое заявление о признании себя виновным в убийствах Джен Уитни, Карен Спринкер и Линды Салли. Его приговорили к 3 срокам пожизненного заключения подряд с возможностью условно-досрочного освобождения. Он также признался в 4-м убийстве, но тело Линды Слоусон так и не было найдено, и он не был привлечен к ответственности по этому делу. Затем жену Брудоса, Ральфену, арестовали и судили как его сообщницу. Одна соседка утверждала, что видела, как Ральфена помогала Брудосу с жертвой, но ее показания впоследствии были опровергнуты. Поскольку не было никаких доказательств того, что Ральфена знала о каком-либо из преступлений мужа или участвовала в нем, было очень трудно поверить в то, что ее оправдали. Однако в октябре 1969 года с нее были сняты все обвинения. В 1970 году она расторгла брак с Брудосом, сменила имя и переехала с детьми в другое место, которое до сих пор не сообщают. В августе 1970 года апелляционный суд штата Орегон опубликовал заключение по ходатайству Брудоса о повторном слушании. Брудос настаивал на том, что суд не должен был принимать его признание вины в 3 убийствах первой степени и, следовательно, не должен был выносить последовательные пожизненные заключения. Адвокат Джерома Брудоса утверждал, что если человек получил пожизненное заключение за преступление, все последующие пожизненные заключения должны отбываться одновременно с первым приговором. Суд ответил, что не может рассмотреть первое заявление ответчика об ошибке в ходе прямой апелляции, и вместо этого ответчик должен был представить основания для отмены своего заявления о признании вины в рамках соответствующей законодательной базы.
Таким образом, апелляция Брудуса была полностью отклонена. Как и все последующие апелляции, включая ту, в которой он утверждал, что страдал от гипогликемии, когда давал признание вины. Брудус продолжал периодически подавать ходатайство об условно-досрочном освобождении, что каждый раз вызывало шквал писем от жителей Орегона в комиссию по условно-досрочному освобождению, чтобы помешать преступнику выйти на свободу. Брудус настаивал на том, что он больше не представляет угрозы для общества, и даже уверял, что он не совершал убийств. Он также пытался смягчить свои преступления, обвиняя свою мать в жестоком обращении и пренебрежении. В обращениях к Совету Брудус упомянул, что во время своей преступной деятельности у него были психические отклонения, и указал, что в то время мир казался ему менее реальным. В 1995 году комиссия по условно-досрочному освобождению проголосовала за то, чтобы оставить его в тюрьме на всю жизнь. Тем не менее, Брудус продолжал каждые 2 года подавать ходатайство, надеясь, что однажды он выйдет на свободу. Однако он так и не проявил никакого раскаяния. За годы, прошедшие после заключения, Джером Брудус стал образцовым заключенным. Ему разрешили ходить по тюрьме без надзора. Получив канцелярские обязанности в 1970-х годах, он позднее использовал свои навыки в области электроники для поддержания тюремной компьютерной системы базы данных и установки сети кабельного телевидения. Также ему было поручено комплектование, ремонт и обслуживание тюремных торговых автоматов. Ему даже разрешили изготавливать кожаные брелоки с выгравированными именами и продавать их через тюремный магазин. Джерри Брудусу также было разрешено заказывать по почте каталоги с изображением женщин, демонстрирующих туфли на высоком каблуке и нижнее белье. Он использовал этот материал, чтобы подпитывать свои эротические и мастурбационные фантазии. Будучи осужденным за сексуальное преступление, Джерри Брудус перенес несколько физических нападений со стороны сокамерников, хотя в каждом случае он отказывался называть имена нападавших. Находясь в заключении, Брудус дал несколько интервью многочисленным людям разных профессий. Одним из этих людей был бывший детектив округа Мэрион Джим Бирнс, который позднее вспоминал разговор между ним и Брудусом о сострадании и раскаянии, в котором он задал вопрос: «Чувствуешь ли ты какое-то раскаяние, Джерри? Ты чувствуешь жалость к своим жертвам?» В ответ Брудус взял со стола кусок бумаги, скомкал его, затем швырнул на пол и ответил: «Вот мое сострадание». Психиатр Майкл Стоун описал Брудуса как психопатическую личность, отметив его бессердечие и отсутствие раскаяния в своих преступлениях. Брудус умер от рака печени, находясь в заключении в тюрьме штата Орегон в 5:10 утра 28 марта 2006 года. На момент смерти ему было 67 лет. И он был заключенным, находящимся в заключении дольше всех в Департаменте исправительных учреждений штата Орегон, отсидев в общей сложности почти 37 лет. Yes.